Опа, здравствуйте. Флешку тестирую новую. Теперь не с гаража. Ух ты. В видео было, я говорил, ничего еще не зеленеет. Дубль 2, теперь все зеленеет. Ну, если видно, конечно. Он там потерялся. Сам себя обманул. Ух ты, шишки под колеса попадают. Это Сакура. До Японии доехали. Это все сериал Сегун. Как там его? Я буду у Йосики помогать, да? Да. А Я пахнет когда так. первый раз услышал это, я подумал, что мне показалось. Потом дальше смотрю, это имя продолжает. Ты меня снимаешь? Ты меня снимаешь, да? Лягушек пойдем ловить. Оп, пошла жара. В принципе, крепкая. Да. Пойдем. Романтика. Сейчас я тебе лягушачьих поймаю. Ляпота. Короче, мы сейчас будем ловить лягушек. И посидим, короче, с вот этим типом, с кайфом здесь, пожарим. У нас французский обед будет. Там, короче, у нас, не знаю, видно, не видно, речные курицы. Это чисто наша ростовская тема. Короче, катаемся в понедельник с кайфом. Пошел, пошел. Интересно, а вот это для чего строили? А там рыбу ловят. А, да ладно. Да. Нормально, раз я пошел, я как буду. Вот тут уже прям послабее. Тан-тан-тарадарадан-тарадарадан-тарадарадан. Нет, с моими 80 килограммами лучше так не шутить здесь. Да ладно, люди строили, а ты там сейчас будешь ломать. Прыгай тут. Уходи. Уходи. И дверь закрой. Белка. Белка. Видишь, для белок. Особо, чтобы для непонятливых написано белка. А, это выход. Ёперный театр. А где вход? Да, зрение совсем тебя старый подводит. Ну бывает. Смотрите, белка написана. Идет еще так уверенно, утверждает, говорит, да, блядь, выход написан. Гля, тут палочки вставлены какие-то. Вот палочка внутрь, вот палочка внутрь. Российский флаг. Буквы Z, правда, нету. Буквы Z нету, плохо. Женя, куда так уверенно хаска бежит? Да и ничего страшного. Она нас сейчас заслюняет до смерти. Она действительно очень уверенно бежит. Тобі пизда. Я отойду к дереву вот так. Облокочусь, типа я так устал. Это вот Она просто да, кости не чувствует специально. твои. Говорит, как погрызть. Собакин. Побежала. Всё. Сейчас велик прыгнет и уедет. Да. Ешь его. Я не голоден. Не тебе. Это, ты посмотри, вот это вот и я. Ты на кого ставки делаешь? Идете маленький. Мы как эти, скажи, пионеры идем спасать лес от пожара. Кто-то вот не потушил или оно само зажглось. Ну, в общем, вот. Ну, они пытались потушить, видно то, что зала белая, значит, водой пытались залить, а это просто растлело само. Эксперт с нами, приглашенный эксперт студии. Сейчас будем тушить, водичкой полить можно было. Ну или на крайняк это, ну ладно, мы опустим, что можно было на крайняк сделать. Да дерево. Дерево, говорит, наверное, сейчас водой полью. Да, потому что, ну, это прям жар. А тут никого не было, когда мы приехали, буквально минут 15 назад никого нет, а жар конкретный, как будто только кто-то ушел. Мы опоздали, шашлык съели без нас.
Давай, показывай, как надо. Вот так вот. Оп-оп-оп. Можешь как в школе? Олег, на пожарника пойдем. Олег. Ну все, она точно не загорится. Ты хоть водички попить оставь. Да я он. Тут уже и так мало было. Тарам, таратаратам, таратаратам, таратаратарам. И сразу же все прячется. Ну если что, я плавать не умею. Разобрал, покажи. Это в сумме мои 80 плюс твои 40. Стрёмно. Черепашки две. 3, 4. Опа, опа, черепашки ниндзя, все, уплыли. Прям такие крупненькие. Ну так. Да ну тебя нахер, что ты делаешь? А что ты? Что ты, а? Что ты, Жень? Да не надо. Жень, здесь не глубоко. Да ну тебя нахер, я плавать не умею, я еще жить хочу. Мне еще детей, хотел сказать, рожать. От страха пацан решил. Пойдем, Да не, решил я давно. канистру возьмем, засушим нахер. Ну что, поливать так будешь мощно? А, ну да, сейчас. Погоди. Оно сейчас начнет взлетать. Ну, за безопасность. Сейчас чуваки, Точно опять не загорится. чуваки, которые просто за добавкой шашлыка пошли, придут и охереют. Брат штормит, да, уже сейчас тошнить будет, а? Там такое дерево валяется, прикольное. Сейчас поближе подойдем, покажу. А меня собака сейчас укусила за ногу. Правда, как сказала хозяйка, она играется. Она чуть-чуть. Но собака такая не маленькая. Это не став был, по-моему, да? Это помощь. Что-то став с чем-то, такая челюсть, как моя голова, наверное. Да она играется, говорит. Ага, играется, спасибо. Килограммчиков 30. Да, она довольно надо. тебя. Да-да-да. Эх, масштабы дерева не видно. Ну ладно, такое прям большое. Не ушуршать бы, а то тут мостик. Вот оно, дерево через речку. У-ху. Она, говорит, играется, спасибо. Не, ну я бы ей втащил. А если бы еще и хозяйка... Таких собак вообще надо отпускать в намордниках. Да. Если А бы то еще и как бы, хозяйка ну, бы было тебя максимально я стрёмно. бы хозяйке бы дал бы хорошенечко. Когда собака на тебя бежит такая, ну видно, что она вроде не агрессивно бежит, но она подбегает и просто Не, кусает видно, тебя за она ногу. побежала, она шла, она побежала прям нас. И я уже понял, что она точно к нам идет поиграться. Ну да, поиграться, да. А когда она тебя еще и за ногу прикусывает, то это как бы максимально неприкольно. Какой-то апрель. 7 или 8. Не знаю, какой апрель сейчас. 8 апреля, а мы уже почти в шортах. Ну, кто почти. Ну я чуть-чуть, а вон утка сидит. Утка. О, это голуби. Сильно голодный, да? Уточки в клюквенном соусе, да, захотелось. Аж облизнулся пацан. Короче, мы потихоньку раздеваемся. Так, а что, плюс сколько? Плюс 22 где-то сейчас? Я плюс думаю, 23. на солнце все 30, по-моему. Дорога домой будет сложна и терниста. Погнали. Погнали. В общем, мы ехали по роще, по Вятской. Ну, которая вот рядом с Вятской. Ехали и вот ехали и куда-то приехали, смотрите сами. Не знаю, видно будет. Там дом и водоем у дома, и он причем куда-то вот туда уходит еще. Я не знаю, видно будет, наверное, я думаю, видно. Че люди в доме такие? Че за два дебила? Короче, мы уперлись в Мать, дома, неси ружье. которые я даже не знал, что здесь есть эти дома. И как к ним вообще проехать, тоже неизвестно. Вот на великах мы только проехали тут. У нас просто один велик на двоих. Да, мы на одном велике по очереди. Сначала один бежит, один едет, потом меняемся. А когда одному бегать надоедает, он на раму садится и, Да. В общем, там ветки ломаются. Наверное, медведь идет. походу, пора и Валить пора. валим. Валим. Приключения продолжаются. Там надрыв какой-то, пойдем посмотрим.
К такому не готовил. Ух ты! Тут, конечно, болото знатное. Тихо, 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 тихо. Это я подсунул. Вот это ты сейчас поехал. Ага. Ну, кстати, прям скользко-скользко. Ну так. Интересно люди, конечно, живут. Прикинь. Я могу подняться, посмотреть, где мы. Да, точно. Самое интересное, что вот дорожка нормальная была. Блядь. И она в аккурат выходит на ту дорожку, где велосипеды стоят. А глянь, а тут, слышишь? А тут будка. Но я туда не хочу идти. Ну маленькая будка, правда, как для шелти как раз. Вот она, Я, как, я увидел. Да это для какого-нибудь гуся. Водоплавающего, наверное. Вон она, вон она. понятно, ладно, пойдем. Пойдем посмотрим все-таки. У нас сейчас тут приходим, великов нет. Ну да, это для птиц. Первый час. Тоже гуси всякая такая. Утварь. Ну, чувак себя облагородил нормально-то. Так туда. Полите лежат, все дела. Короче, Ну вот там вот проволока. будка. А, ну да. Это чтобы гуси не сбегали. Ну, там вон будка дальше побольше. Это для огромного вот такого гуся. Ладно, погнали, да. Погнали. В общем, собирались прокатиться где-то часик-полтора. Но, по-моему, уже катнули часа два, а то и больше. Я уже подъезжаю домой, к гаражику. Сейчас пойдем делами заниматься. Опа. Неудобно одной рукой, конечно, тормозить. Все. Ну, гаражик, а что у нас тут? Калории показывать. Интересно, как можно километраж показывал. Ну ладно. А, вот. 16 километров проехали, да? 16. Средняя скорость 12 километров в час. Там где-то самолетик летит большой.